Вот-то-то. Костер не фильм. Блин, надо бы спросить, когда мы уже отплывем. Эх. Давай, еще чуть-чуть. О, все, поплыли, наконец. Так. Может, пока что остановиться. Как у тебя там? Вижу. Стоп. У нас один затонул корабль. Военный. Как так? Еще лайк не поставили. Вот это самое опасное. Ага. Вот вы где. Если вы не подпишетесь и не поставьте лайк, и не напишите какой-то комментарий, я вам запрещаю на этот корабль. Но если вы все сделаю, то вам можно в путевку. Наконец-то плывем. На следующий день. Блин, мы привозим, что надо спросить? Надо позвонить бы. Так. Надо позвонить. Алло. Да, что? А что мы перевозим? Мы привозим бочки и оружие военным. Так они же затонули. Что? Что затонул? Да, ничего. Понятно. Все, пока. Все, пока. Че? Что делаешь? Дед? Что там происходит у вас? А где вот этот? Ничего. Куда ты ушел? Понятно. Все прекрасно. Кто-то звонит. Ай, блин. Выйди на улицу. Так. Не помню. Ладно. Так отключить свет надо. Ладно, пойду дальше.
Это что? Это позвонить бы. Это позвонить бы. Алло, алло, ты меня слышишь? Если вы хотите вторую серию, доберите, если вам не сложно, 4 лайка. Ну или 5. Да, фильм немножко смешно получился. Особенно вы видели, как капитан упал. Там вот бубнит. Ну, всем спасибо, всем пока.